10 друзей москвитеров. Я, думаю... Я думаю... всем будет интересно, что из себя представляют члены нашей команды. Игорь! Игорь попал к вам в команду из-за своих нескрометных шуток. Но пока от его шуток только будут лошади, слоны и другие мелкие пристыкающие. Да, Игорь. Спасибо солнышко нашей команды. Не только из-за его яркой внешности, а еще и за постоянно подсвеченных фонарей под его глазами появляют после стипендии. <laughs> братья близнецы. Единственное, с чем они похожи внешнее сходство вообще не наблюдается, но имена у них одинаковые. <плес> Алочка. Мы ее нежно называем в нашей команде Алочка Галочка. Евген. Евген у нас полугопник, потому что всегда ходит на полуприседе и семечки ест только на половину стакана. Эй, ребят, хватит снова! Дианочка феминистка нашей команды. Она всегда думает, что в команде кто-то должен командовать, кто-то одна. Я думаю, когда представили все команды, мы можем начать. Каждый парень хотел раз в жизни хотел побывать в женском общежитии. И вот что бывает, если стереть грани между мужским и женским общежитием. вот что эти исторические личности порой вытворяют. Эй, Бабуль, ты что тут забыла? Это мое место. Если ты сейчас не уйдешь, я в тебя логодином прысну. Что? Я заслуженный работник социалистического труда. Я всю жизнь работала. С любовью, Ну все, ты мне надоела. На, получай с семечками. Ой, смотри, Лавочка, давай присядем. Какая погода хорошая. Хлянька! ты дошла на дома. Проститутка, сразу Бабуля, вы время видели, пусть говорят, начинается. Побежали. Там сейчас будет показывать. все в детстве бывали в зоопарке. Ведь так? И вот какой конфуз вот с каждым. Добрый день. Здравствуйте. Вы эксклюзив проводите? А, конечно. Да? Да. Вот это у нас Боблик. Очень хороший. Это Каала. Господи, а это Лев обедает. Подождите. Сейчас не время обеда Лева. Это же Петрович. Зинка, тащи ружье. Петровича Оправдали ваши надежды. Десять друзей Москвы. Да, да, вы не ослышались. Друзей, друзей.